Обратился к нам клиент на автомобиле Lexus RX 450H с проблемой посторонними звуками. В ходе диагностики был выявлен люфт помпы, также течь помпы. Большой люфт на помпе на водяном насосе, что привело к тече и к выходу из строя данного узла. Будем менять. Также помпа шумит. В принципе, все. Поменяли водяной насос, она же помпа. По ходу замены помпы также произвели частичный ремонт подвески, то есть заменили стойки стабилизатора и втулки стабилизатора. Клиент доволен, уехал, катается. Всем спасибо.